Всем привет! И сегодня у нас идет разборка самоката. Вон, это Вов фирмы Boost, насколько я знаю. У меня возникла там такая проблема, то что подшипники, когда я помыл самокат, в них попала вода и уходит, смазка высохла оттуда, и они не катились. И поэтому на заднем колесе я уже поменял, а теперь переднее колесо. Так что вот так вот. Мы с папой тут разбираем его. Выходит, вон, тут проводок идет такой. И подключается сюда. Я думаю, это первое видео в ютубе, там где показывают, как выглядит внутри это колесо. Тут она в шуме.